Слушайте до конца сферы эти молитвы усопших, да Господь дарует им Царствие Небесное. Молитвами святых, Отец наш, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас, аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и веки веков, аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше, святые посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и веки веков, аминь. Отче наш, же есть и на небесе, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам несть, и остави нам долги наши, кожи мы оставляем должником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и веки веков, аминь. Вечная память блажен и покой со святыми упокоение подай, Христе душам раб Твоих. Напишите имена в комментариях. Всели их, иди женись, болезни, печаль, невоздыхание, но жизнь бесконечная. Ты бы си бессмертный царь и владыка веков, создатель и Бог всего видимого и невидимого, и к Тебе возводим моление наше. Яко Ты си Бог милости и спасения, Тебе славу посылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и веки веков, аминь. Господи Иисусе Христе, Боже наш, Владыко живота, Ты воскреси Лазаря из мертвых пред вратами Вифании, гроб Лазаря, убы свидетелем Твоего могущества и непобедимого воскресения. Прими моление наше, которое приносим Тебе со слезами, как Анна, мать Самуила, яко вдовица Наинская при гробе единого сына своего, яко Марфа и Мария при гробе Лазаря. Подай, Господи, упокоение душам усопших раб Твоих. Напишите имена в комментариях. И учини их частью света Твоего, где свет лица Твоего заряет всех святых, и где ни греха, ни печали, ни воздыхания, но жизнь непрестанная. Даруй им Царствие Небесное и причастие неизреченных и вечных Твоих благ, которое Ты уготовил любящим Тебя, яко Ты еси Бог милости и чуяко любя Тебе славу ссылаем с обезначальным Твоим Отцем и пресвятым и Богим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, веки веков, аминь. Владыко Вседержителю Божий, Отец наш, Господь щедрот и всякого милосердия, и же велиями и неследимыми советы Твоими о нас располагай. Живот живо благочестие пришедших и вере приставшихся души усопших раб Твоих. Напишите имена в комментариях. Упокой вместе светлое, вместе прохладное, вместе покойнее, иди же все болезни, скорби, воздыхание и задоша, учини, иди же присно свет лица Твоего воссияет. Даруй им Царствие Твое, участие в бесконечных и блаженных Твоих животах и наслаждение вечными и неприходящими Твоими благи. Я же уготовился любящим Тя, воистину, Бо, да любите Тя веля есть и Твои судивное. Я же человец, и не могут изречи. Ты, Бо, Царю создалась и вся ради человека и даровалась нам вечное Царствие, и же нетленную радость, и же введение Твоего лица навеки. Яще грехи соделали суть усопшего, паче да не презреши их, яко человека любец, ниже вечному мучению предашь, но прости и даруй им вечное пребывание в свете и в животе бесконечном. Воистину нет, чисто от скверны пред тобою, аще живот его на земле один день, но ты, яко же благо человека любец и милосерд, помилуй рабы твоя, я же в вере отшедшей от нас и в уповании воскресения жизни вечной, и всем даруй прощение согрешений, сотвори их причастными святому Твоему Царствию и участием вечной Твоей радости и объятий Твоего безмерного милосердия, яко благословенный си преброславлен во веки, аминь. Помяни, Господи, яко благо человека любит, и вечную память даруй собшим рабам Твоим. Напишите имена в комментариях. И простим всякое согрешение, вольное же и невольное, так, куда обрящут покой вместе светлом, вместе злачном, вместе покойном, от него даже и знаны болезнь, печали, воздыхание, да будут души их жилище праведных, да унаследуют непреложное блаженство в обителях святых Твоих, где нет болезни, ни печали, ни воздыхания, но жизнь вечная,
Яко ты есть воскресение, живот и покой усопших, раб Твоим, Христе Боже наш, и Тебе славу осылаем с обезначальным Твоим Отцем и Пресвятым Богим и Животворящим Духом Твоим, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божий, Отец наших, и Господь милости и всякого сострадания, еже умерших животворя и упокоевая и устрояйся, и всякую пользу дарующий, иже праведным в уповании на Тя живущим, обитель готовилась и обетование спасения Твоего и жизни вечной, Тебе молимся и милости Твоей просим, прими в лоно Авраама и в число праведных, и во святых Твоих упокой души усопших раб Твоих, в вере и упование велием отшедших от нас, и всех православных христиан прежде отшедших, вместе светлое, вместе прохладно, вместе покойне, от нее даже отбежи печаль скорби, воздыхание, всякое согрешение вольное же и невольное, яко же человеку любит Бог простим, яко небесный Царь, Царь веков, и дару им Царствие Твое, и участие в незреченных и вечных Твоих благих, и радость Твоих бессмертных и блаженных таинств. Господи, в незримом и непостижимом Твоем совете вечная Твоя воля у нас, и в неизмеримом Твоем милосердии, в неизмеримом Твоем сострадании ко грешникам помяни и всех усопших, в надежде воскресения и жизни вечной, от века и до ныне уснувших царей, патриархов, епископов, священников, диаконов, монахов и всех святом чине служивших, всех праведных притечей веры отцов наших, матерей, братьев и сестер наших и детей всех душ, за ны молящихся и молившихся и всех до конца в православной вере и в страхе Божьем живших, и во благочестии, и кончивших живот свой, прими их во светлых обителях, во свете Твоем, во свете вечном, где все живущие в радости, где нет болезни, ни печали, ни воздыхания, но жизнь бесконечная, исцели скорби сердец наших, дай нам понимание Твоего праведного суда, возверди нас в вере и во взаимной любви, и сделай достойными Царства Твоего, милостивый и человеколюбивый Господи, благослови, спаси и помилуй нас по множеству Твоих милостей, да славим Тя во все дни живота нашего, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи Иисусе Христе Боже наш, источник жизни и бессмертия, прими в Царстве Твоем души усопших рабов Твоих. Напишите имена в комментариях. Верой и надеждой в Тебя укрепленных, простим всякое согрешение вольное и невольное, соделанное словом, делом, мыслей, всеми чувствами их, яко благ и человек любец Бог, разреши их от вечных мук и подай им вечный покой в недрах Авраамовых, где свет лица Твоего воссияет на них, устрой их вместе светло, вместе прохладно, вместе покойном, откуда отбеже скорбь и воздыхание, всякое делание тьмы и страсти от них да отступит, и да будут они в мире и покое, в свете и радости, в святых обителях Твоих, где нет болезни, ни печали, ни воздыхания, но жизнь бесконечная. Ты бы си воскресение, жизнь и покой усопших рабов Твоих, Христе Боже наш, и Тебе славу ссылаем с безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Богим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Владыко Вседержителю Божий, Отец наш, Господь помилования, сотворив человека по своему образу и подобию, и вложив в него вечную жизнь, прими в свои обители тех, кто отошел от нас, и даруем покой вместе светлом, вместе прохладном, вместе покойном, откуда удалилась всякая скорбь, печаль и воздыхание. Напишите имена в комментариях. Помяни в день Царства Твоего, очисти их от всякого греха, содеянного словом, делом, волей и неволею, чтобы они могли прославлять Тебя в вечности вместе с Твоими святыми, прости их все согрешения вольные и невольные, даруй им Царствие Небесное и сопрости их к лику святых Твоих, ибо нет человека, который жив бы и не согрешил бы, и Ты один без греха, праведность Твоя, праведность вовеки, и Ты есть истина, не по грехам нашим поступай с нами, не по беззакониям нашим воздай нам, но по милости Твоей посмотри на нас и на усопших наших, и откроем объятия милосердия Твоего, да упокоишь их в лоне Авраама, Исаака и Иакова, вместе с светлом, где нет болезни, ни печали, ни воздыхания, но жизнь бесконечная. Сам Господи, упокой души усопших рабов Твоих, вместе, откуда изнана всякая скорбь, печаль и воздыхание, где видение лица Твоего веселит святых Твоих от века до века, Ты бысти воскресение и жизнь и покой усопших рабов Твоих, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем с обезначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим животворящим Твоим Духом, ныне и присно, веки веков. Аминь.
Придите, поклонимся Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и преподем Христу Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и преподем самому Христу Цареве и Богу нашему. Живый в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного во дворице, речит Господи, и заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко то избавите от сети вовчья цеви семятежно, плечма своим осените, под крыле Его надеешися, оружием обидите истина Его, не убоишися от страха ночного, от срыв летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящие беса полуденного, падет от страны твоя тысяча, и тьма одесную тебе к тебе же не приближится, обачи очима твоим осмотриши, и воздаяние грешнику узриши, яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положилось и прибежище твое, не приедет к тебе зло и рана, не приближится телеси твоему, яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих, на руках возьмут тебя, да никогда приткнешь камень ногу твою, на аспида и василиска наступишь, и попереши льва и змия, яко на мя уповаю, избавлю и покрию им, яко позна имя мое, возовет ко мне и услышу его с ним, есть им в скорби, изму его и прославлю его, долго той дни исполню его и явлю ему спасение мое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и к веков аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Со духи праведных скончавшихся, души раб Твоих спаси, упокой. Сохраняй их в блаженной жизни, еже у Тебя человеку любче. В покоище Твоем, Господи, иди же все святые Твои упокоиваются. Упокой души раб Твоих, яко един еси, человеку любец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ты си Бог сошеды в ады, узакованных разрешивый. Самы души раб Твоих упокой. И ныне пресны веки вековыми, единочистая непорочная Дева, Бога без семени роше, моли спастися душам их. Помяни, Господи Боже наш, верь и надежде живота вечно усопших раб Твоих. Напишите имена в комментариях. Яко благо человека любит, отпущая грехи и потребляя неправды, ослабя, остави и прости. Все вольное их согрешение, невольное, восставляя их во святое второе пришествие Твое в причастие вечных Твоих благ. И же ради все единого веру вашей истинного Бога и человеколюбца, яко ты си воскресенье живот и покой рабом Твоим. Напишите имена в комментариях. Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем с обезначальным Твоим Отцем и с Пресвятым Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Покой спаси наш, с праведными рабы Твоя, и сия всели во дворы Твоя, як уже есть писано, презирая к облах прегрешения их, вольное и невольное, и вся же ведение и неведение человеку любче. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Со святыми упокой Христе, души раб Твоих, иди же не из болезни, печаль, не воздыхание, но жизнь бесконечная. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно, веки веков. Аминь. Сам единый себе смертный сотворил и создал человека, земли оба земли создахомся, и в землю ту и жди пойдем, як уже повелилось и создал имя рекими. Яко земля есть и в землю отыдешь, а может все человецы пойдем, надгробное рыдание творящая песнь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Твоя победительная десница, боголепно в крепости прославися, табо бессмертне, яко всемогущая противная сотре израильтянам путь глубины новосоделавшая. Дивен Бог во святых своих, Бог Израилев. Врата смерти и вереи твоей смерти сокрушил и себе смертне, врата отверзи воды копачума бессмертия усопшим, молитвами страсто терпец твоих, покой Господи души усопших раб твоих, до божественного живота сподобимся сошилось и к смерти, твоя же испроверг сокровища нас оттуда извлекваеси, ныне же жизнодавче представленное упокой, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ты мое тленное же и мертвенное восприим в нетление облекваеси, и к бесконечному житию блаженному вознесваеси, и где же яко щедр их же приял еси упокой. И ныне и присно во веки веков, аминь, хорошее же от Бога, Божие Слово, верни воспоим, табо все чистое под жизнью умершим бысть, и же яко Богоприемницу и Богородицу прославим. Иди не веды человеческого существования, мощи милости во мне воображься, припаяши меня с высоты силы, я же в опите тебе, святый, вдушевленный храме, неизреченные славы твои, я человеку любче. Дивен Бог во святых своих, Бог Израилев, яко един благ сы, яко един много милости, вежа Бога честно к тебе отшедше,
небесных селениях упокой, где же неизреченная радость и наслаждение, где же собор мученически веселится, покой, Господи, души усопших раб Твоих, Ты един явился, си на земле спасен и безгрешен, и же грехи мира в земле, яко милосерд, от мира сего приставшийся верою души упокой, во дворях святых Твоих в сладости расти человеку любче, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, смерти державу не злой живот нескончаемый, всем верным источилось и Владыко, в том убо учени благочестно отшедше, презирая безмерное прегрешение, прощая грехи человеку любче, и ныне пресно веки веков аминь, без семени зачать чистое слово пресносущное, плотский к нам пришедшее, и смерти крепость разорившее, и мертвым воскресенье жизнь вечную своим милосердием дарующее, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, воистину свято всяческое житие жися не соне, ибо в своем Отец всяк земнородный, як уже речи Писание, егда мир преобрящим, тогда во гроб селимся, где же вкупе царя нище, тем же Христе Боже приставшийся упокой, як у человека любец, слава Отцу и Сыну и Святому Духу ныне присно веки веков аминь, Всесвятая Богородица, во время живота моего не остави меня, человеческому предстательству не верь мя, но сама заступи и помилуй мя. Гору тебя благодатью Божию, преосененную, прозорливому Аввакуму смотри в очима, из тебе из эти Израилеву провозглашаши святому во спасение наше обновление. Дивен Бог во святых своих, Бог Израилев, умертвив ад непобедимую твою силу, вменен был иси в мертвых, единственный свободь кресте души свободи Бога счастливых, и еже в нем осуждение, святых мученик мольбами, упокой, Господи, души усопших раб Твоих, и же всех сы, яко владыка, противодостойные же от Адама Твоего заколения, избава дал иси нам и цену, тем же молимся Твоим щедротом, приставшийся упокой, согрешение подая оставление. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, приялось и спасемо, и еже во гробе положение, еже во гробе житие осуждение мертвецы, яко Бог воскресил иси, ныне же жизни пресносущной сподобе представленное, яко един человеку любец, и ныне присно веки веков аминь. Спасися, род человеческий, рождеством Твоим Ты бородилась и нам ипостасный живот, смерти потребление к жизни, соделывающий восход, Богородительницы пренепорочная, Владычицы, просветивый сиянием пришествия Твоего Христе, светивый крестом Твоим мира концы, сердца просвети светом Твоего Богоразумия, православно поющих Тя, дивен Бог во святых своих, Бог Израилев, исцеляя от ада смертного смерть прият, и смерти жало притупил еси, на самом покое же приял еси жизнодавчий мученик мольбами, покой, Господи, души усопших раб Твоих, умерщвление и тление человек и свободивый, души верно представленных учени, во дворях святых Твоих, от недужи отбежи всякой скорби веселье водворяется. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, раю бы с Тобою повешенному, яко отверзло еси, ныне прими души Владыку к Тебе верою приставшиеся, подаем в церкви первенец водворитеся, и ныне присно веки веков аминь, избавляющий на Тебя надежды державу имущих, пристанище божественной воли тихо настави, матерним Твоим дерзновением к Сыну Твоему, благословенная всенепорочная. Обыди нас последняя бездна, несть избавляя в меня хомся, яко овцы за коленя. Спаси люди Твоя, Боже наш, Ты бы крепость немощствующих и исправление. Дивен Бог во святых своих, Бог Израилев, яко милосерд представленным даруй прегрешение прощения и вечное наслаждение подая, и держи сияет лица Твоего светлость, и заряет страстотерпцы Твоя. Покой, Господи, души усопших раб Твоих, и же кровью от ребр Твоих истекшие мир искупил еси, верой усопшие оба Христе избави, честными страстьми Твоими, Ты бы цену за всех себе дал еси, покой, Господи, души усопших раб Твоих, и же создав имя рукама, причистым и первый, и дух даровавый, и к земле не спадша злепаки обновивый краснейший, ныне души приставшийся сам упокой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, чертогу Твоему святоносному, Господи, вселите сподоби, я же верю к Тебе усопшие, тех презираю прегрешение, ко благи милосерды, много милостию, и ныне присно веки веков аминь, поем Тя благословенное чистое, же ради нам вося, сущим во тьме се не смертней, правда незаходимое солнце, Ты бо нашего спасения ходатайца бываеси, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, со святыми упокой Христе, души раб Твоих, и держи несть болезнь, не печаль, не воздыхание, но жизнь бесконечная,
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно веки веков. Аминь. Сам един Иси бессмертный, сотворив и создав еще века, земни и убо от земли создахомся, и в землю ту жди пойдем, як уже повелел Иси создав имя реки ими, як у земля Иси в землю отыдеши, а мы же все человецы пойдем, надгробное рыдание творящая песня, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Тебе, умную Богородице, печь рассмотрим верни, як уже Боутроки спаси три превозносимый мир обнови, во чреве Твоем всецел, хвальный Отцев Бог и препрославлен, дивен Богу святых своих, Бог Израилев, сияние пречистой славы Твоя заритесь, Христе подавай, от бури мирские к Тебе отшедшим и тех сподоби смученики, взывайте Тебе, хвалимый Отцев Божий, благословен еси, покой Господи души усопших раб Твоих. Но в Адам воистину был Адамов Содетелю, и же клятву бы Адамова един потребилась, тем же молимся Тебе, представленный упокой в сладости расти Христе, яко един милосерд. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и же нашу естественную немощь един сведа, яко Бог благ же и милостив, вся их же представилась, иди же свет незаходимый пресещает лица Твоего учения Христе, хвалимый Отцев Божий, препрославлен, и ныне и присно и во веки веков, аминь. Закон осенний, древнее гадание Твоим приидоши Рождеством Богоматери, Ты бы нам, Божественная благодать и свет, воссияла еси, им же, древних избавихмся долгов чистое, воспевающее Бога препрославленного, в пище отрацы Израилева, як уже в горниле доброты и благочестие, чистее злато блещахося глаголющее, благословите все дела Господня Господа, пойте и превозносите во все веки. Дивен Богу святых своих, Бог Израилев, скверну всю Твоих рабов усопших Твоего человека, любя росою отмыв, тя песни воспевать из подобий, благословите все дела Господня Господа, пойте и превозносите Его во все веки. Покой Господи души усопших раб Твоих, предстоятели спаси десны веры, оправдал молитвами страстотерпцев, я же представилась верное, покажи поющие, благословите все дела Господня Господа, пойте и превозносите Его все веки. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и же смерть, и живота имей всякую власть, я же верую усопшее Твоего, сияние учите благоволи взывающие, благословите все дела Господня Господа, пойте и превозносите Его во веки, и ныне и присно и во веки веков, аминь. Спасение ходатайца нам было, если все непорочное, и в неприходимые веки пребывания же и светлости, Тебе, Дева чистая, присно все дела благословим и превозносим во все веки. Образ чистого Рождества Твоего, огнепалимая купина, показание упальное, и ныне на нас напасти свирепеющую угасить, и молимся печь, да Тя, Богородица, непрестанно величаем, дивен Богу святых своих, Бог Израилев, пощади, яко Бог человеку любив и милостив, Твое создание, упокой вселенних святых Твоих, иди же мученицы все веселятся, верою представленные от временных многомилостиве, покой Господи души усопших раб Твоих, имея милости бездну, препобеждающую рабов Твоих прегрешений, их же прием избрал покой в недрах Авраамлих, человеколюбчий с Лазарем во свет во всели, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, избавитель и спас бы в роду человеческому распятие ради, я же ныне от нас представилась, яко благодатель, наслаждение божественного сподобия и живота нетленного и веселья и светлости, и ныне и присно веки веков, аминь. О, я же почем о чудес Твоих, Ты бы Дева едина всем, и же под солнцем подавайся разуметь и новейшее чудо пречистое Твоего Рождества недоуменного, тем же Тя все величаем. Господи, Вседержителю Божий, Отец наших, и же превыше всякого начала и власти, сила и дивление, всякий ум превосходящий, справедливо управляй живыми всеми, и же смерть предложилась всем человеком, яко общий конец жития, не желающий смерти грешника, но ожидая обращения и покаяния его. Ты бо, Господи, в дни жития нашего грех ради наших, на смерть предалась единородного Сына Твоего, да кто верует в Него не погибнет, но имеет живот вечный. У Тебя надежда воскресения и жизни вечные, усопшим вере отцам нашим братьям и всем праведникам, от века Тебе угодившим, тем же молим Тебя, Владыку Вседержителю, Царю веков и Создателю, всего видимого и невидимого творения, и всякого духа, и всякой плоти, и же в руце Твое дыхание всякого живота. Всякая плоть грех ради умирает, но Ты воскресение даровал исти сам упокой, Господи, души усопших раб Твоих. Напишите имена в комментариях. Вместе светлее, вместе прохладнее, вместе покоя, от недужит беже всякая скорбь, печаль и воздыхание, вместе, где все святые зрят лице Твое и во свете Твоем пребывают, видящие неприкосновенный свет Твой,
Даруем царствие Твое участие неизреченных и вечных Твоих благ и наслаждение Твоего бесконечного и блаженного живота. Ты боишься жизнь, воскресенье и покой усопших раб Твоим, Христе Боже наш. И Тебе славу восславим с обезначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Богим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Владыко Вседержителю Божий, Отец наш и Господь помилования, Создатель живых и мертвых и всякой плоти, к Тебе прибегаем и на Тебя уповаем и молим Тебя и просим, упокой души усопших раб Твоих. Напишите имена в комментариях. Вместе светлее, вместе прохладнее, вместе покойнее. Откуда отгоняется всякая скорбь, печаль и воздыхание? Простим всякое согрешение, вольное и невольное. Як облагичуй, ко любец, подажим Царствие Небесное и общение неизреченных Твоих благ и радость вечных Твоих обителей, где всем светит свет лица Твоего и где все святые Твои вечно поют. Сотвори их причастниками Твоего бесконечного и благого живота и Твоего света неугасимого. Даруй им мир и покой, которому нет конца на небесах у Тебя со всеми святыми, что от века благоугодили Тебе. Всесильный Господь и Владыка живота Твоей смертью попрана смертью, открыты врата жизни вечной рабам Твоим. Услышь нас, молящихся и просящих Твоего милосердия за усопших, и даруй им вечный покой в Царстве Твоем, яко Ты есть источник жизни, утешения скорбящих и спасения наше, Господи. И Тебе славу воссылаем с обезначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Богим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Владыко Вседержителю Божий наших Отец, Господи живота, Ты создал человека по своему образу и подобию, положил ему в удел быть вечным, но грехом первородным смерть вошел в мир. Мы, грешные, недостойны милости Твоей, умоляем Тебя, великого и милосердного Господа, услыши нас, молящихся о душах усопших рабов Твоих. Напишите имена в комментариях. И даруй им Царствие Небесное, где нет болезни, печали, воздыхания, но жизнь непрестанная. Помяни, Господи, всех усопших от века верою, и во благочестии представившихся отцев, братьев и сестер наших, и упокой их души вместе светом, вместе покойным, откуда отгнана бы всякая скорбь, печаль и воздыхание. В недрах Авраамовых, где свет лица Твоего озаряет всех святых от века, даруй им Царствие Небесное, радость и вечный покой в обителях праведников. О всемилостивый Господи, простим всякое согрешение, вольное и невольное, явленное и неявленное Словом, дел, мысли и всеми чувствами, и прийти их к источнику жизни, к источнику вечного блаженства, в обители Твоей, где пребывают вся радость и веселье, даруем покой, который превыше всякого ума, и вечную радость во Царстве Твоем, не оставив в муках, не верни во тьму внешнюю, но устрой место покоя с праведниками Твоими и святи лицем Твоим на них, исполни обетование Твое, которое Ты дал всем верующим в Тебя, и воскреси их в последний день, чтобы они прославляли Тебя вместе с всеми святыми Твоими во веки веков. Аминь. Господи Вседержителю Божий, Отец наших, Ты, который имеешь власть над живыми и мертвыми, и который создал все живущее, духовное и телесное, и которому все подвластно, Ты, который все устроил и всему даешь жизнь, Ты, который воскресил из мертвых Лазаря, восставил из гроба и всем во гробе живот даровал. Тебя, бессмертного Царя, молим и умоляем, прими молитву нашу, которую возносим к Тебе с усердием и верой оживленными, и даруй покой усопшим рабам Твоим. Напишите имена в комментариях. Всем прежде отшедшим родителям и братьям нашим и всем верным православным христианам от века до века в вере уснувшим, вместе светлом, вместе прохладным, вместе покойным, откуда отгоняется всякая скорбь, печаль и воздыхание, да простишь им всяк грех, содеянный ими словом или делом, или помышлением, как благий человек любец. Нет бы человека, и же жив будет, и не согрешит, ты бы один, кроме греха, и правда твоя, правда вовеки, и ты есть и законоположение милости. Ослаби, остави, прости, Боже, прегрешение их вольное и невольное, явное и неявное словом, делом, мыслью, всеми чувствами и движениями их, и всяким образом, как благо человеку любец, и вселись со всеми святыми Твоими от века угодившими Тебе, прости их и нас, и даруй им Царствие Твое Небесное, и участие в нескончаемых и блаженных животах Твоих, и наслаждение вечных Твоих благ, приготовленных любящим Тебя, и соделай их наследниками Царства Твоего, исполни их радости и веселье с лицем Твоим. Ибо Ты есть истинный свет, дающий вечный покой усопшим рабам Твоим, и Тебе восславим славу с обезначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Богим, и животворящим Твоим Духом,
ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божий, Отец наших, Ты, который имеешь власть над живыми и мертвыми, и всех создал все души и тело, и разлучаешь, и сопочищаешь, и жизнь даруешь, и несть Тебя невозможно, ничтоже. Ты же, Господи, упокой души усопших раб Твоих. Напишите имена в комментариях. Вместе светлее, вместе покойнее, вместе утешнее, от него же отбежаша всякая скорбь, печаль и воздыхание, воне Авраама, Исаака и Иакова, где свет лица Твоего обходит, и оживляет всех во святых от века упокоенных, даруй им царствие Твое, участие вечной блаженной жизни и свет Твоего присутствия. Ты бы есть и бессмертный Царь, Владыка Вечный, Создатель и Раздаятель всякого блага, подающий вели милости, обильное спасение слугам Своим, надеющимся на святое и величественное имя Твое. Ты бы есть и Делатель всякого милосердия и благости, простирая руку помощи всем, призывающим Тебя чистым сердцем, Сам без меры милосердствующий, долготерпеливый, многомилостивый. Помяни, Господи, души усопших раб Твоих, от века уснувших, вере и в упование на воскресение вечное и жизнь будущего века, и всех отцов, братьев и сестер наших, и тех, кто в море, и в земле, и в воздухе, и вся, где бы ни почили, веру и делом Тебе угодивших, подаем всем прощение прегрешения, освободи от вечных мук, и даруем вечный покой в обителях всех святых, где светлость света вечного и покой бесконечный, да исполнится уста наше хваление Твоего, Господи, да воспоем славу Твою, всю долготу дней наших, Ты бы сего истину воскресения и жизни покой усопших раб Твоих, Христе Боже наш. И Тебе славу славим с обезначалием Твоим Отцем и Всесвятым Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Достойный есть якого истину Божий Дитя Богородицу, Пресноблаженную и Пренепорочную Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без исцеления Богослова Рошую, сущую Богородицу Тебя величаем, славу Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Живыми и мертвыми обладая, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитвами Пречистой Твоей Матери, святых славных и всех вольных апостол, преподобных и богоносных отец наших и всех святых, души от нас приставшихся рабов своих, напишите имена в комментариях, вселение их праведных учений в недрах Авраама упокоя, с праведными сопречти нас помилуй, яко благо человеку любится, аминь. Во Божином успении вечный покой подашь, Господи, усопшим рабом Твоим. Напишите имена в комментариях. И сотвори им вечную память, вечная память, вечная память, вечная память. Души их во благих подворятся, и память их в род и род. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Ставьте лайки под видео, пришлите это видео ближним вашим для распространения Слова Божьего. Благословение Господне пусть пребывает со всеми нами.